Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале NoSwim. Тема сегодняшнего видео – почему вы планируете, но ничего не делаете. Тема очень актуальна, особенно для конца календарного года. Мы все поглощены подведением итогов, чего мы успели за предыдущий год, но у нас еще следующая задача – запланировать все. Но те, кто сталкивался в этом году с ситуацией, когда вы что-то запланировали, но ничего не делаете по разным причинам, давайте разберем эту ситуацию. Тем, кто смотрит это видео первый раз, пожалуйста, усаживайтесь поудобнее. Нажимайте кнопку лайки, нажимайте кнопку поделиться. Не забывайте пересылать это видео всем своим друзьям и знакомым. Итак, в колесе жизненного баланса NoSwim все начинается с состояния, и поэтому мы начнем с состояния. В колесе жизненного баланса NoSwim у нас 3 основных состояния. Большинство людей среди вашего окружения находится в состоянии 0,4. Много эмоций, мало принимаете решения. Это состояние эмоционального своего переживания, чувства единства, но очень-очень мало действий. Поэтому самый главный ответ, почему вы планируете, но ничего не делаете, вы, скорее всего, находитесь в состоянии 0,4. Если вы находитесь в состоянии 4,8, вы приступаете к достижению своих целей, используя свой план, и этот план вам нужен для того, чтобы вы могли в определенный момент привлекать единомышленников, могли что-то делегировать, и таким образом, вне зависимости от вашего эмоционального состояния, план приведет вас к достижению цели. Еще раз напомню, что в колесе жизненного баланса в каждой из 8 сфер мы ставим по 5, 7 или 10 задач, целей, которые вы считаете нужным выполнить в этом году. Итого у нас в среднем это очень такая примерное количество целей, 50 целей в год или 2-3 цели в месяц. Вне зависимости от того, сколько целей вы поставили, вы по окончании первого квартала начинаете понимать, что что-то из ваших целей достигается легко, что-то из ваших целей достигается с большим трудом, и вы, исходя из понимания трудоемкости целей, уже на 2, 3 и 4 квартал перераспределяете приоритеты между этими целями, и тогда вы чувствуете, что дело пошло гораздо интереснее. Состояние 8-10. Чем оно интересно? Состояние 8-10 в жизни каждого человека бывает 2-3 раза в квартал. Это состояние высокой продуктивности. И поэтому, когда у вас под руками план, вы в этом плане все свои нерешаемые задачи делаете просто легко. Это не дается вне всякого напряжения или концентрации. Поэтому всегда под рукой имейте блокнот, где написаны ваши планы, и в состоянии 8-10 пробегайтесь по планам, и в состоянии 8-10 помогает вам преодолевать трудности любого характера: профессионального, технологического, коммуникационного. Пожалуйста, в комментариях напишите, с какими трудностями вам удалось справиться, используя состояние 8-10 или используя какое-то ваше состояние, которое вы можете описать в комментариях. Итак, почему вы планируете, но ничего не делаете? Методология колеса жизненного баланса говорит о том, что вы просто постоянно находитесь в состоянии 0,4. То есть вам все понятно. Вы трижды согласились, что эти планы для вас актуальны, вы сделали первый шаг, потом не хватает энергии, чувствуете, что уже нет мотивации, и что делать в этой ситуации. Итак, разбираемся в каждой сфере. У нас всего 8 сфер, но причины, если их сгруппировать, примерно одни и те же. Итак, первая основная причина – это перегруз. Мы неправильно распределили время, и тогда у нас есть повод разобраться с нашей сферой. У нас сфера яркость жизни отвечает за распределение времени между работой, концентрацией на своих целях и отдыхом. Отдых, еще раз напомню, у нас есть ежедневные, еженедельные, ежемесячные, ежеквартальные. И если вы периоды этого отдыха правильно сделали и на них ориентируетесь, то есть отдыхаете 2 раза в неделю, то, в принципе, вам сил должно хватить для того, чтобы справились с любой задачей. Поэтому, если у вас возник перегруз, и вы разобрались со сферой яркой жизни, примерно 30-50% ваших задач после того, как вы прояснили все в сфере яркой жизни, будут решены. Следующий момент, который очень сильно влияет на то, что вы запланировали, но вы не делаете или не получается по какой-то причине, это у вас не хватает энергии. Энергия – это тоже сфера яркой жизни, но здесь мы ставим немножко другой приоритет. В состоянии 0,4 у нас идут большие трудозатраты, поэтому если вы пытаетесь все сделать сама
или только сама, или сам, то вы должны понимать, что часть задач нужно делегировать, то есть привлекать к решению ваших задач единомышленников. Почему? Потому что есть ответственные задачи, которые выбраны как приоритет. Вы в силу своей методологии или миссии все делаете сами. Это тоже очень похвально. Этот период жизни тоже нужно пройти. А остальное вы можете просто делегировать. Когда вы делегируете, сначала у вас будете испытывать сильные сомнения, потому что кто-то сделал по вашему поручению, друзья, знакомые вам искренне помогли, но вы понимаете, что вам проще это переделать, вы понимаете, что вам проще с этим справиться самому, вы молча переделываете, но вы понимаете, что внутри вас уже есть маленькое чувство благодарности, люди сделали огромный кусок работы для вас, потому что они считают, что вам можно помочь, вы доделываете, потому что вам нужно вот последние штрихи к этому доделанному сделать. Состояние 0,4 – это нормальная такая практика. Постепенно в состоянии 4,8 вы поймете, что переделать глобально все не нужно, можно сделать там небольшие усилия, но это вопрос такого органического перехода. И третий фактор, который влияет на то, что вы планируете, но ничего не делаете, это ваши страхи. Страхи связаны с вашей сферой духовный рост и творчество, и это связано с вашими личными границами, что скажут другие, что подумают люди, что подумают коллеги, это позор всей моей жизни. Ну, поверьте, для состояния 0,4 это очень яркие эмоциональные переживания, они прямо на пике. Что скажут коллеги, почему я это делаю первый раз, почему я делаю не как они. Тем, кому это знакомо, пожалуйста, пишите в комментариях по этому теме, выпустим отдельное видео. Итак, для того, чтобы бороться со страхами, существует два момента, и для этого существует сфера личностный рост. В сфере личностный рост вы через прохождение обучения начинаете контактировать с теми людьми, которые тоже испытывают такие же страхи, пообщавшись с ними офлайн, онлайн, вы поймете, что это чувство страха преодолимо. Вы можете использовать методику колеса жизненного баланса LongSwim для преодоления страхов. Вы можете использовать свою методику. Те, кто овладел уже методикой преодоления страхов, пожалуйста, напишите в комментариях. Нам будет интересно ваш опыт и ваше мнение. Итак, что нам дают страхи? Страхи дают нам понимание того, что мы неправильно выбрали темп достижения цели. Пожалуйста, на достижение цели добавьте 1-2 месяца, и вы поймете, что половина страхов может уйти. Следующий момент. Попытайтесь эти задачи делать совместно с вашими единомышленниками. Видео про единомышленников есть отдельно в плейлисте. И вы должны понимать, после проработки колеса жизненного баланса тема делегирования становится для вас очень легкой, если вы переходите в состояние 4.8. В состоянии 4.8 вы концентрируетесь на рациональных сферах. Еще раз напомню, что рациональные сферы у нас всего 4. Это сфера карьера и бизнес, деньги, личностный рост, здоровье и спорт. И концентрация на действиях в этих сферах позволяет вам избежать страхов, потому что если вы возьмем сферу карьеры и бизнеса, там страхов нету, это для вас уже ежедневная рутина. В сфере деньги вы находитесь в состоянии сохранить, вы сохраняете свои денежные сбережения, откладываете, понимаете, что у вас есть финансовая безопасность, поэтому страхи должны успокоиться, вы должны понимать, что на ближайшие 2-3 года, даже если что-то пойдет не так, у вас есть финансовая подушка безопасности. Сфера личностный рост позволяет вам понимать, что любая ситуация, которая для вас является непонятной, может быть каким-то образом прорисована. Вы об этой теме можете в течение года узнать что-то интересное от профессиональных экспертов, можете понимать, зачем вам это нужно. И сфера личностного роста, она вам важна, чтобы вы не погружались в детали. То есть есть схематическое решение, есть какие-то определенные практические навыки, которые помогают вам решить эту ситуацию, пускай не на 5 с плюсом, как любят перфекционисты в состоянии 0,4, а на твердую четверочку это состояние 4,8. Для состояния 8,10 в принципе не важно, как вы сделаете этот проект. В состоянии 8,10 важна грандиозность этого проекта, уникальность этого проекта. Вот и эта грандиозность, она позволяет сфокусироваться на том, вы впереди всех, и страхи для людей в состоянии 8-10, они вообще-то какая-то непонятная величина. Итак, подводим итоги сегодняшнего видео. Почему вы планируете, но ничего не делаете? Состояние для тех, кто планирует, вполне нормальное. Вы огорчены итогами завершающего года. Вы хотели сделать много, но 50% планов сделаны. Поверьте, это очень хороший результат, когда вы сделали 50% из
задуманного. Вам просто не хватило времени, вам просто не хватило приоритетов, но этот опыт позволяет вам следующий год делать более качественным с точки зрения того, как правильно относиться к своему времени, как правильно относиться к своему окружению и как правильно стремиться к своим целям, а попутно не делая что-то для окружающих. Вот любимая ошибка людей в состоянии 4-8, они что-то делают в приоритете для окружающих и часто забывают про себя. Потом в конце года у них не хватает сил, времени, но они вот такие спасатели, и за что им большая благодарность. Итак, 3 причины, которые очень сильно влияют на то, что мы не смогли что-то сделать. Первое – это перегруз. Прорабатываем сферу яркой жизни, прорабатываем сферу духовной роста и творчества. 30-50% задач будут уже решены, когда вы правильно распределите время. Или отодвигаете планы на 2-3 месяца вперед. Не нужно так их быстро завершать. Не так важна цель, чтобы она была завершена в первом квартале, во втором квартале. Пускай пройдет немножко времени, и вы поймете, что цель будет актуальной, потому что она дарит нам новых единомышленников, дарит то, чем вы будете гордиться в ближайшие 3-5 лет. Нет энергии. Это вы просто начинаете очень резкий старт. Некоторые задачи и цели, они для марафонской дистанции, нужно правильно распределить время на длительный период времени. Это почти год. Не старайтесь все сделать в первый день, в первый месяц. Теме сбережения энергии будет посвящено отдельное видео. У кого есть какие наметки, планы, размышления, пожалуйста, пишите в комментариях. Итак, третий самый важный фактор – это страхи. Страхи – это первый признак состояния 0,4, поэтому если вы чувствуете, что вас уже окружают страхи, и вы погрузились в краткосрочном состоянии 0,4, проработайте свое колесо жизненного баланса, потратьте 1 день на анализ ситуации, 1 день на проработку ваших планов, постановку целей, и вы поймете, что ваши страхи уже уменьшили в размерах. Если вы еще проработаете колесо жизненного баланса любимого человека, который для вас важен, чье мнение для вас очень ценно, вы поймете, что совместный анализ колеса жизненного баланса – это не только проверка текущего состояния, это проверка ваших совместных планов на будущее. Поэтому те, кто изучает колесо жизненного баланса Алан Свима, вы должны понимать, анализ вашего колеса жизненного баланса и анализ колеса жизненного баланса вашего любимого человека нужен вам для того, с каким состоянием вы приступаете к достижению своих намеченных целей. Вы можете начать достижение своих целей в состоянии 8-10 и закончить выполнение планов или в конце года в состоянии 0,4, потому что вы все силы потратили. А может получиться ситуация наоборот. Вы начали достижение своих целей с очень эмоционального состояния 0,4, много волнений, много страхов, а вдруг не получится, а заканчиваете год в состоянии 8-10, потому что у вас все получилось, у вас просто такой вот гиперответственный человек. Поэтому в состоянии 8-10 вы должны понимать, что в колесе жизненного баланса все планы подчинены одной цели. Это ваши личные планы, которые важны вам, которые вы сами себе поставили. И когда у вас есть перед собой поставленные планы, вы легко взаимодействуете с окружающим. Когда вы понимаете, в этот момент времени я могу помочь окружающим, поучаствовать в его планах совместной деятельности. Здесь вам нужно просто в приоритете свои цели закончить, на своих планах сконцентрироваться. И таким образом у вас очень легкий выбор, очень легкое принятие решения. Состояние 4-8. Вы принимаете решение на основе понимания, что ваши планы не заброшены, вы легко концентрируетесь на запросах, которые вам дают окружающие, и даже если вы не выполнили свои планы, в этом нет ничего страшного. Итак, тема сегодняшнего видео, подвожу итоги. Почему вы планируете, но ничего не делаете, посвящено нашим состояниям. Состояние 0,4 вы должны понимать, что из 10 ваших целей 3-5 будут достигнуты. Это очень хороший результат. В состоянии 4-8 50% планов достигаются. Ну и самый лучший результат, к которому вы можете прийти, состояние 8-10, вы делаете легко свои планы, 10 из 10, и еще очень легко, непринужденно помогаете окружающих через свое вдохновение, через постановку грандиозных целей, через ту энергетику и то состояние, которое вы создаете. Это и называется любовью в состоянии. И в сфере семья и отношения, когда ваш любимый человек, любимая женщина дает вам то состояние, он даже ничего не делает, при котором вы находитесь на пике своей производительности. А тем, кто смотрел это видео, обязательно ставьте лайки, не забывайте нажимать кнопку «Поделиться», пересылайте это видео всем своим друзьям и знакомым.
У вас все получится. Я в вас верю.